привет! Вы снова на канале Леди Вай-Фай. Сегодня я вам буду показывать, какая у меня есть тетрадка My Little Pony. Ну, конечно, там есть еще алфавит. Сейчас попробую достать. Вот это зад. Кто угадает, какая это пони? Правильно, принцесса Селестия. А это? Правильно, Эпплджек. Это Радуга, Искорка и Пинки Пай. Правильно все ты сказала. Ну, пока-пока. Не забудьте поставить лайк, колокольчик и подписаться.